Девочки мои родные, с вами Анна, всем привет! Стучит, гремит, на пороге стоит. Что за мужчина идет в твою жизнь, да? Что за мужчина скоро придет? Вот что будет между вами? Кто это такой? Давайте сегодня все это будем смотреть. Девочки мои, для этого никого не представляем, не притягиваем на расклад. Да, думаем, концентрируемся на себе любимых, мысли посторонние все в сторону. И давайте, сегодня знаете в каком формате? Я вас буду сначала искать. Я буду искать вас, вы у меня. Императрица, конечно же. Угу. Давайте смотреть. Вы императрица наша. Давайте смотреть, что там у вас. Так. Угу. Так. Ты же моя хорошая. Слушайте, у меня пришла императрица. В каких-то... Вот знаете, вы за себя знаете, какая вы женщина. Вы за себя знаете, сколько вы можете реализовать в жизни именно в личном плане. Вы знаете, какую семью вы можете построить. У вас даже есть какой-то образ такой идеальной семьи, идеального брака, да. Вы даже видите себя, какая вы заботливая женщина, да, жена там, какая вы заботливая мать. Но у вас какие-то условия сейчас поставлены в вашей жизни, что вы вот эти вот свои качества просто не можете реализовать. Кстати, ко мне пришли девочки, которые находятся под влиянием какого-то мужчины. Вы знаете, здесь такое ощущение, что вы должны ему подчиняться. Это может быть либо ваш муж, но там грядет развод, либо развод уже произошел, но вы выполняете какие-то требования, вы остались ему что-то должна, да, либо развод, как бы он уже на подходе, но муж все равно почему-то, он командует, он распоряжается вашей жизнью, он ставит какие-то границы, понимаете, ставит какие-то рамки, оковы. Вот здесь буквально идет влияние, где вы не можете из-под этого влияния прям просто выбраться. Но в фантазиях, в мечтах, да, есть уже вот это вот понимание другой жизни какой-то, есть понимание другой себя. Этот мужчина, который оказывает влияние и ставит вас вот в эти рамки, которые вы обязаны выполнять вот на сегодняшний момент. Это, кстати, если молодые девочки здесь пришли, это может быть влияние отца, просто-напросто это может быть ваш отец, который вам там запрещает что-то, да, который не дает там делать то, что вам хочется, который диктует там, как жить, как бы чем заниматься, ну и вот это вот все подряд, вот эти вот все моменты. Девочки мои дорогие, ситуация на настоящий момент действительно тяжелая, я вижу в том плане, что свою женскую сущность, женскую энергетику вы не можете, как-то, знаете, просто реализовать, потому что для этого нет возможности. Кстати, здесь, возможно, у меня девочки, женщины, которые и хотели бы быть женщинами, да, но нет, как вам объяснить? Нет ни сил, нет ни времени, нет вообще ничего. Что здесь упирается все в деньги? Упирается все в материальное. Потому что, возможно, вы являетесь той ломовой лошадью, извиняюсь, там ломовой, да, такой прям, которая должна зарабатывать деньги, чтобы обеспечить себя, там детей, семью, родителей, еще кого-то, платить за какие-то кредиты, обязательства, еще кому-то должны. И вы просто, получается, здесь, грубо говоря, пашете с утра до вечера. И хотелось бы реализовать свою женственность, сексуальность, энергетику, семья, мужчина там и все остальное. Ну просто тупо для этого нет возможности. Извиняюсь, там даже, например, себя в порядок привести. Здесь может быть даже вот такая ситуация. Помимо влияния, ограничения какого-то мужчины, который рядом с вами, у кого-то может проигрываться так. Девочки, ну все, понятно, ситуация сложная, но когда у нас легко было в раскладах, ситуация сложная, но как бы то ни было, все это временно. И я сразу же хочу посмотреть, у нас сегодня все-таки мужчина на пороге, мужчина, который идет в вашу жизнь. Давайте посмотрим. Мужчина, который идет в вашу жизнь. Девочки мои, мужчину вы этого знаете, но здесь, знаете, вы его очень сильно опосредованно. Никакого отношения он к вам не имеет абсолютно в том плане, что я имею в виду интимного такого, да, более близкого. Мужчина знает про вас, знает о вашем существовании. Возможно, здесь были какие-то встречи между вами, общение, взаимодействие, но оно было не личного характера. Мужчина вам понравился с самого начала, но у вас эти все чувства к нему, они были скрыты, вы их не показывали, потому что это было, во-первых, абсолютно неуместно, во-вторых, вы посчитали, что вы как будто бы, знаете,
не знаю, не то, что недостаточно хороша для этого мужчины, но вот он какой-то такой, да, далекий, он, ну, не посмотрит на меня. Наверное, у него таких, как я, множество, да, много. И вот, знаете, какой-то образ у вас прям вообще идет человека такого возвышенного, который, знаете, внешне привлекательный, очень симпатичный, который внешне, знаете, он может быть одет очень красиво, возможно, это какая-то униформа даже, да, специальная для работы, а возможно, это костюм, да, какой-то, но вот одет прям получается мужчина с иголочки, то есть он не то, что следит там за своим внешним видом, не то, что прям мужчина какой-то метросексуал, нет, но он получается, что он вот так вот одет, и на нем это все смотрится очень, знаете, так, прям как-то гармонично, да, это все смотрится очень красиво, очень статусно и очень эффектно. Помимо того, что внешне мужчина такой привлекательный идет, да, занимает как будто бы какую-то позицию, какую-то должность или имеет влияние среди людей, среди вас в том числе, что на него как-то все, во-первых, на «вы» обращаются, во-вторых, как-то смотрят тогда, задрав голову, вот как-то снизу вверх прям, понимаете? И это не потому, что мужчина там просто имеет деньги или какой-то статус, нет, потому что помимо перечисленных качеств, мужчина обладает еще и какими-то умственными способностями, возможно, еще и профессиональными навыками какими-то, которые его возвышают вообще, в принципе, над другими людьми и возвышают над вами в том числе. Слушайте, в свое время я вижу, что вы были поражены этим мужчиной, я вижу, что нравился вам, энергетически притягивал, да, но вы совершенно как-то вот это все прожили, пережили, эту идею вы оставили, потому что вы поняли как-то, знаете, очень жестко вы себе рамки поставили, что нет, возможности абсолютно никакой нет. Слушайте, реально, что ли, идет в вашу жизнь этот мужчина? Давайте посмотрим. Потому что вы сейчас у кого отыгрывается, вы как бы такие, да, да нет, не может быть. Не может этого быть. Вы понравились. Вы ему понравились в свое время. Но он вас, понимаете, вот ваши чувства к нему, да, были, вы настолько как-то боялись их показать, настолько вы боялись там как-то это все неуместно, да, или то, что вас раскусят, поэтому вы вот настолько себя вели здесь, я вижу, ограничительно, да, и как-то скованно, что ли, что мужчине вы понравились же, да, но он счел это тоже каким-то неуместным, понимаете? Для него здесь было такое ощущение, что если он как-то к вам проявит какую-то инициативу, что как будто бы будет это, что он превышает свои полномочия, да, и это как-то не очень красиво. И мужчина, видя, что у вас нет никакого отклика, не увидел он вот этого вашего, да, там, желание тоже, не увидел, что он понравился и прочее, он просто решил как бы, пассивность такую проявлять. Девочки, реально ли с мужчиной будущее есть? Давайте посмотрим. Реально ли с мужчиной будущее есть? Как минимум встречи у вас еще будут. И зависит здесь от вас уже, мои хорошие, зависит от вас. Вот эту маску уберете, если, да, какой-то зажатости, скованности, неприступности, да, какую-то маску. Если хоть немножко дадите понять, да, что вы, что не то, что вы как бы, да, готовы, дадите понять ему, что он нравится, что ли, да. Мужчина, потому что здесь холостой. У вас тоже возникало множество вопросов, почему такой мужчина, да, вот все там, все классно, все сферы, почему холост? Поэтому здесь тоже вас немножко вот этот оттолкнул момент. Не как будто бы так не бывает, да, что такой мужчина может быть холостым, понимаете? Если дадите понять, что он интересен, с вашей стороны должно быть другое поведение. Потому что сейчас у вас рядом с ним такое поведение, что вы даже не видите себя со стороны. Вы знаете, если это посмотреть, вы вот не осознаете, что вы так выглядите. Это какая-то скованность идет, это идет забитость какая-то, это идет, знаете, такая зашоренность. Это вот прям просто такой у вас вид, что поскорее все давайте сделаем, поскорее от меня отстаньте, и я убегу. Понимаете? Вот здесь вам просто расслабиться нужно. Вот знаете, все проблемы, все из головы убрать и какое-то расслабление словить, никуда не торопиться, понимаете? Слушайте, девочки, интересная ситуация.
Знаете что? Напишите мне в комментариях по поводу этого мужчины, кто такой-то, вам он, кем приходится вообще, где вы с ним видитесь. Так, по личным раскладам номер телефона указан, все как обычно, WhatsApp, Viber, Telegram. Ну, у меня все. Всем удачи, как всегда желаю, и всем пока.